Послушайте, пожалуйста, мое стихотворение к этой дате. Любимый город, празднуй день рождения. Ты наша гордость, отчий дом, родимый край. С времен Екатерины, с слободы Евгения, растешь, так хороши и процветай. Какие люди были земляка, Ашанин, Бадов, Ушаков и Дерунов, и братья Нобели, все будут жить в веках. Земля родная, благодарность за сынов. Все пережил наш город, все напасти, и в дни войны все защищали край родной. К победе земляки мои причастны, а дед и жизнь отдал, такой в семье герой. Есть градообразующий завод, там рыбинцы работают династией. На благо Родины их труд за годом год. Лишь был бы мир, для всех такое счастье. Рождаются детишки, жизнь идет, мы все гордимся городом любимым. И даже космонавт среди нас живет, пусть покорит он Марс неукротимый. Простые улочки, да и дома большие, все это Родина, любимая моя. Наш город славный, люди золотые, и здесь живет давно моя семья. Как только уезжаю ненадолго, на сердце грусть и хочется домой, в родные стены, к берегам любимой Волги. Все чувства в фразе «Здравствуй, край родной!» Еще раз с днем рождения, милый город! Прими такую вот обыденность речей, к тебе в любви признаться появился повод. Так пусть зажгутся 240 люкс свечей.